Слышишь, слышишь меня, Женя Руднева. Ночь, бессмертие. Лети, свети. Герой Советского Союза Евгения Руднева была штурманом экипажа на фронтах Великой Отечественной войны с мая 1942 года. Спустя два года 24-летняя девушка погибла в небе над Керчи при выполнении боевого задания. Ее гибель потрясла всех. Командир полка писала родителям Жене. Она погибла храбро, мужественно, как герой. Слава о ее подвигах будет жить в веках. Имя героической землячки сегодня носит Бердянский центр детского и юношеского творчества. И поэтому мы не можем обойти эту дату. И в эти ну, 8 когда 9 числа мы стараемся, когда более у нас загруженность следует о деток, мы праздну, ну, отмечаем эту дату. Мы празднуем, как бы вспоминаем эту дату проводится вахта памяти, дети у стенда с фотографиями и биографией Жени Руднева несут вахту. Представители разных кружков. В актовом зале ЦДУТ почтили память Евгении Рудневой «Минутой молчания». Вспоминали ее биографию, воспитанники вокальных кружков пели песни о женщинах-летчицах. У стенда с фотографиями Евгении Рудневой поставили свечи. Здесь на стендах висят фотографии молодой девушки, которой так и не пришлось вернуться в университет к изучению ее любимой астрономии. Мне понравился праздник, презентации песни про Женю Рудневу. Я узнала, что на герой Советского Союза Евгения Руднева. Это герой Советского Союза и в войне ее сбил вражеский самолет. и она, да, она погибла. Нет сил Только трусом никто из них Не был Солнце село За облако село Мы вернемся домой, что с рассветной